Всем привет, дорогие друзья! Сегодня я собралась сделать пирожки, быстрые пирожки из готового теста, покупного готового теста. У меня здесь дрожжевое слоеное тесто. Положила, пусть немножко оттаивает. Вот. А пока тесто будет в сторонку положила, мы будем делать начинку для пирожков. Для начинки я беру помидоры. У меня здесь колбаса, сыр и зеленый лук. Пока, друзья, Маша нарезает помидоры, я с вами поздороваюсь по традиции. Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте всем. Надеюсь, не так всем буду я надоедать со своей болтовней. Действительно, это пирожки летние. Но я всегда называю эти пирожки летние, потому что летом возиться с тестом долго, и некогда. Полно работы на участке, на огороде, в теплице, еще что-то там. А все равно выпечки хочется. Выпечки хочется, к чаю хочется что-нибудь. И просто мы такие люди деревенские, что выросли на выпечках, на шаньках, на пирожках, на булочках. И нам это не хватает всегда. Вот. И всегда на подмогу приходит вот такое тесто. У нас сегодня дрожжевое тесто, слоеное дрожжевое тесто. Маша, видите, там мякоть убирает у помидоров, только желательно помидоры, чтобы были такие тверденькие для этой начинки, потому что там жишка будет, если что. Давай, много жишки. Угу. Вот. Слышали, наверное, звук, там запеликало. Там в мультиварке у нас варится пшенная каша. Не знаю, потом покажем, нет, какая каша получается. Молочная, просто каша в мультиварке. Не сладкая, соленая. Можете удивляться, не удивляться, но мы любим кушать кашу соленую. Так, Маша режет помидоры, я отвлекся. Меня всегда ругают, что почему ты не показываешь руки хозяйки. А тут пока нечего еще показывать. Маша режет помидоры. Помидоры, друзья, режем вот такие маленькие кубики. Начинка, чем мельче режем, тем, наверное, лучше, вкуснее всегда. Тут хитрости нету никаких. Нарезайте помидоры. Такой салат, что ли. Вроде такого, да, Маша? Да, с начинкой, с майонезом заправим. Все. Да. Вот пока Маша занимается этим. Пока у нас один помидор, дальше посмотрим по количеству. Вон у нас второй помидорчик такой еще. Из этих, помидоры и что там еще? Вот лук свой уже, да, лук зеленый свой, красивый такой, свежий урожай. А остальное еще не наше, еще покупное. Колбасу тоже, друзья, нарезаем вот такие мелко-мелко. Можете заменить на ветчину, тоже будет очень классно. Мы бы сюда с удовольствием добавили еще укроп. Согласна, Маша, да? Укроп, но конечно. Укроп, он хоть высунулся, нет? Нет. Не очень. Так, заново надо посадить. Надо, я смотрю, да, не очень смотрю, да. Еще надо не поздно, для посадить. укропа в июле надо посадить. Обязательно. И посмотрим, сколько пирожков выйдет вот из этих двух таких пластов. Пласты, наверное, сантиметров по 20. 20 на 20. Это примерно, я говорю. Я не мерял точно. Сюда потом идет у нас сыр. Так, брусок здесь 200 грамм. Сейчас посмотрим, сколько останется. На мелкой терке. Где-то вот брусок остался, чуть-чуть, даже больше половины, скажем, 100 грамм. 100 грамм. И смотрите, друзья, по своим размерам теста и сколько хотите сделать пирожков, сколько у вас будет угощаться.
знакомых, друзей, родственников. Так. Ну, как же без майонеза? Сейчас уже жизнь такая, что везде его суем, этот майонез куда ни попало. Умудряются со всеми кушать. И со сладкими блюдами, и просто так, и с бич-пакетом, и со всеми что-то, чем-то этот майонез не кушают. Начинка готова. А сейчас займемся тестом. Если будет мало, всегда можно добавить быстренько. Это вообще не занимает времени. А теперь займемся тестом. Ну, сначала просто разделим тесто на порционные кусочки. Для удобства очень легко делать вот так. Сворачивать, просто сворачиваем и делим пополам, потом дальше пополам. Вот так. Делим тесто Так очень удобно, поэтому и так делим. на столько частей. Да. Пирожки будут маленькие, миниатюрненькие, классненькие и летние вкусные. Это квадратное разделить как бы очень так, ну, неудобно. Вот сворачиваешь колбаску и вообще без проблем. Понимаешь примерные размеры пирожка. Кладем начинку и так щипываем пирожки. И кладем на противень. У нас противень там далеко, потому что здесь места нету. Так, кладем начинку тоже так же. И все пирожки вот так и делаем. Ну, друзья, знаете что? У нас начинка закончилась. На 12 пирожков хватило этой начинки. Чуть-чуть не хватило. Вот 3 штуки Маша просто делает такие колечки. Вот такие колечки. Вот, заворачивает. Такой жгутик делает, потом заворачивает колечко и все. Не стали уже из-за 3 пирожков там снова доставать из холодильника и резать, все такое. Вот так. Сколько? Я не ошибся, 12 же, да? 6, 5, 11, 13 пирожков, друзья. Маленькие пирожочки, небольшие, как раз на 1 ам. На 1 ам. Летом всегда пирожочки, что с холодным молоком вкусные, что с горячим чаем, со сладким чаем, да и просто так, на перекус. Зашел с огорода, взял пирожок и сытый. Давайте. А я на улице, лень зайти домой. Маша вынесет стаканчик чая и пирожочек. И с удовольствием уплетаю на
открытом воздухе, на свежем воздухе, так сказать, под кустом черемухи. Вот так. Кашу-то покажем? Нет, с мультиварки, нет? Не знаю. Покажем, что там у нас. Обычная молочная каша. Отправляем в духовку на 20 минут. У нас уже духовка согрелась на 180 градусов. Мы ставили греться и на среднюю полочку. Ну, предварительно на 20 минут, а там будем смотреть потом. Духовки же все разные, друзья. Я правильно говорю, Маша? Да, подождем. Уговорил Машу показать кашу в мультиварке. Как будто там что-то секретное. Нет ничего обычного, все обычно. Пшенная каша на молоке. Я люблю немножко густоватую такую, потому что когда еще положишь сливочное масло, она немножко так размягчится. Очень вкусная каша получается. Обычная простая пшенная каша. Сделана, сварена в мультиварке нашей. Мы в духовке делаем эту кашу на большой чугунной сковороде. Мы в русской печке делаем зимой. И маслице. Каша соленая. Очень вкусная. Я еще, знаете, друзья, люблю эту кашу со сметаной. Вот вместо масла иногда ложу сметану. Немножко кисленькая будет. Тоже очень вкусно. Я не люблю сладкую кашу. Наши родственники некоторые очень любят сладкую кашу, а мы с Машей не привыкшие к этому. Ты удивляешься всегда, да, когда едят сладкую кашу. Я тоже. И наши дети тоже едят только соленую кашу. Вот смотрите, такая каша и не рассыпчатая, и в одно время не такая густая, как бы ложка-то не стоит. Ой, друзья, я сейчас буду ужинать этой кашей. Это знаете, какая прелесть? Вот. А знаете, удобство мультиварки в том, что закинул все... Сейчас у Маши выведаем, что туда кладет в эту кашу. Что? Ну, расскажи, что ты туда кладешь? Сколько стаканов? Там мерочный стаканчик у мультиварки. Кладу, значит, стакан крупы, 2 стакана молока и 2 стакана воды. И соль по вкусу, да, ведь? Ну, соль. Обязательно, конечно, соль еще кладу. Сахар, конечно, не И кладем. получается вот такая каша. Угостишь? Причем пирожки начали кушать, показывать кашу. Сейчас нас точно заругает тоже стол. И ерунду показать. А знаете, друзья, почему я люблю пшенную кашу? Рассказать, Маша? Мои корни с маминой линии идут с села Маджи, Коткоровского района. А всех жителей Маджи по каким традициям или что ли, по таким, я не знаю, всех ведь жителей называют по районам или что, по-разному как-то. И вот маджинские, так сказать, деревенские, их называют в коме Маджаса Рокшоишьяс. То есть кашаеды. Там же сейчас, наверное, празднуют это каждый год. Да, там праздник. Мне охота, я не знаю, когда это идет. 18... Было уже. Было уже? Да. В этом году уже было. Да. А что ты мне не сказала? Недавно было, наверное. На родину мамы надо было съездить как-нибудь. Праздновали уже. Но я знаю, что там очень празднуют 18 июля День Сергия Радонежского. Летняя Сергия. А вот что, Кашевара уже был день Кашевара, да? Кашевара был уже. Ну, вот мои корни от маминой линии, поэтому я, наверное, люблю пшеную кашу. Я очень люблю пшеную кашу. Прям вот именно такую пшеную. Еще люблю в печке, когда в чугунной кастрюле. Ой, в чугунной сковороде делаем. В печке или в духовке. Но эта каша, друзья, ничем не уступает. Это тоже очень вкусно. Я сейчас вот, пока пекутся пирожки, я это быстренько раз-раз, амам и готово. Так, друзья, смотрите, тарелка пустая. Еще навернул, кашу навернул. И у нас время прошло 20 минут. И вытаскиваем наши пирожки.
Ну как вам такая красота? Маша. Миллион нравишек тебе, Маша. Ну и перекладываем, друзья, на тарелочку наши замечательные, красивые и ароматные пирожки. Конечно, я очень люблю такие пирожки еще и с капустой. Это всегда вкусно, это всегда, ну прям, я вообще люблю пирожки с капустой. Пироги с капустой люблю, что в заливном тесте, что в дрожжевом тесте, и пирожки тоже. Что просто вот так на быструю, на покупном тесте, то тесто на кефире, когда делаем быстренько, жареные пирожки тоже так любим. Вот смотрите, друзья, какая красота. Замечательно. Вот, можно укрыть, можно, ну я думаю, даже укрыть-то, они мягкие, нет? Ну, покажи. Ой, даже укрывать не будем, они очень мягкие. Вот такая красота, друзья. Пробуем наши пирожки, какие они мягенькие. Может, Маша, на камеру, может, поближе покажешь? Прям близко-близко. Ну, мягкие такие. Какие мягенькие, да? Все приготовилось? Да. Ну и замечательно. Маша мне тоже чай налила. Сейчас тоже буду. Меня немножко угостит. Чувствуй. Конечно, ческит. Как же это может быть невкусно? Фирменный знак ческит поставлен, да? А с капустой бы еще вкуснее. Я очень люблю с капустой. Ну ничего. В следующий раз. Такой бутербродик. На завтра ничего не запланировано. А в следующий раз тоже будем печь и будем делать уже с капустой. Мне понравилось. Конечно. Именно вот дрожжевое тесто. Булочки надо делать именно из дрожжевого теста. Угу. Я согласен. Вкусные. Очень быстро делается и очень вкусные. Между прочим, магазинское тесто очень, кстати, неплохое тесто даже. Ну. Я не буду называть, конечно, производителя, дабы не быть рекламой, но я уверяю вас, что это очень вкусное тесто. Хорошее тесто. Вон доказательства. Да. Получаются замечательные пирожки, замечательно поднимаются, такие пышненькие. Просто замечательно. Дай, укушу. Укушу я, попробую тоже. Так они еще горячие. Ой, вкусно, друзья. И начинка вкусная. И еще один. Да еще на второй глаз укушу. Потому что очень вкусно. Очень мягкие. Сыр такой придает такой нежный вкус. Начинка сыра. Да. Маленькие булочки. Быстро. Немножко сыр вытек, но чуть-чуть. Буквально. Там очень много осталось сыра еще. Друзья, я чавкаю, наверное, но так вкусно. Ну, правда. Я давно, кстати, колбасу не ел. Я сейчас в последнее время колбасу не очень ем. И вот с пирожками, да, так вкусно. Давай еще третий раз укушу. На 3 укуса пирожок. Я все удивлялся, и Маша все время говорила, а почему начинку не солила? Говорит, Надо? ну, Не надо ведь? не нужно, говорит, соль. Я не верил. Я до последнего сейчас, пока не укусил, я не верил, что соль не надо. Друзья, не солите начинку. Во-первых, сыр соленый, во-вторых, там майонез.
И Колбаса тоже самая. колбаса тоже соленая. Короче, не надо подсаливать. Самый раз. Мгм. Вообще замечательно. Ну, колбасу можно, конечно, ветчинная должна быть, может быть. Ветчинную можно положить, но я положила полукопченую. И вкус этим все равно не испортили. Не, почему? Я же говорю, можно варенку, можно ветчину поставить. Ветчина еще вкуснее будет. Начинку пирожков, это же классика, как говорится. Меняйте, что хотите. Можно фарш поставить, можно капусту с морковкой, можно рис, яйцо и зеленый лук. Так ведь? Вообще вкусно. М? Хороший ужин. Я уже кашей поужинал. Я просто сейчас пирожками чай попью. Я уже, наверное, третью ем. Ты четвертую, третью. Вторую. Нет, третью. А я не считаю. Вкусно так, как семечко они разлетаются. Эти пирожочки такие. Действительно. Вкусно, вкусно. Замечательно. А что? Советую приготовить. Сейчас лето. Быстро. Берите Да? готовое дрожжевое тесто и делайте вот такие пирожки. Ну что, дегустации провели. Наших пирожков, летних пирожков. Пускай это будет название летние пирожки. Быстрые летние пирожки. Вот так. Все. На этой вкусной ноте, друзья, заканчиваем этот ролик. Мы умудрились даже сегодня со своей болтовней показать пшенную кашу, мультиварку нашу, простую кашу, и то решили показать. Ну, просто, чтобы время Маша готовит, да что не показать бы, пока пекутся пироги. Вот. Я же наелся, прямо аж я сытый стал. Сейчас еще немножко, у меня еще чай не закончился, я еще чай буду пить, еще один пирожок с удовольствием съем. Всем пока, друзья. До новых рассветов. Встречайте рассветы. И пускай они всегда будут добрыми, вкусными и приносят радостные вести. Всем пока. Пока-пока. До новых встреч на нашем канале. Делайте, готовьте, пеките такие замечательные пирожки. И все будет прекрасно. Замечательно.